welcome to Bubble Comics. Welcome to Russia. Thank you. We feel very welcome. How do you feel towards Russia? How's Russian fans? How do they greet you and stuff like that? Everybody has been overwhelmingly positive, to the point of almost making me uncomfortable. It's so nice. I'm not used to being treated this well. My son can attest to that. Everybody is wonderful. I mean, I don't have anything but negative to say. Everybody's been great. Do you feel like the Russians are your best fans in the world? Yeah. I do not get the same treatment at home. It's interesting. We did back when we were doing the book. Well, we got a lot of this, the big fan treatment then, and then that tapered down, and that seems to have picked up now in Russia, and it's very, very nice. Thank you so much. It's well worth the trip. Thank you. Я думаю, что у нас просто есть, во-первых, ностальгические чувства из 90-х, вот то поколение, которое росло на комиксах Криса Ауна, они во многом испытывают ностальгические чувства к тем комиксам, которые мы сейчас переиздаем, и, естественно, к Крису Ауну, поскольку рисунок для них более чем знаком. Ну и плюс идет переоткрытие серии, потому что она сейчас создается, и многие погружаются. То есть это вот то видение черепашек, относительно детское, но в то же время вполне подходящее для взрослого возраста, поэтому, конечно, здесь, я думаю, охват максимально большой, по сравнению с классической серией, например, черно-белой. Для всех фанатов, для любого возраста здесь и ностальгические чувства примешиваются, и просто такой вот комикс, который подходит абсолютно всем. Alright. So, Chris, I guess everyone's asking you who's your favorite turtle, but I'm gonna ask you who's your favorite villain to draw and to work with. Oh, to draw? You know, yesterday I said Maligna, but after I said that, I was thinking, and I think it would probably be Armagon. Armagon, the big shark. He's a lot of fun. It's a lot of fun to draw him and the Verminator. That was a good villain too. Yeah. But I do like drawing Armagon, the big fish guy, the big shark guy. Ну, вообще, да, сюжет, наверное, «Черепах будущего» трилогии, «Акулы из будущего» — это самый такой эпичный, наверное, сюжет, переломный момент в серии «Арчи», который рисовал Крис Аллен. И, ну, он знаменателен по всем фронтам, наверное. Крис вчера говорил, что это, в принципе, его любимый арк во всей серии. И там, ну, он просто по всем фронтам очень крутой. В плане персонажей и в плане, да, вот именно мощности, накала, сюжетных поворотов, всего-всего-всего. Мы до него еще дойдем на русском языке, но когда-то, да, он в 90-е издавался уже на русском. Я думаю, многие знают, и многие как раз знакомы с арком Криса по этому сюжету. Это какой том будет? Ну, где-то... То есть у нас следующая книга, которая выйдет, это уже она... То есть это дебют Криса Аллена на страницах серии. И буквально там, наверное, еще книги через 3-4 мы доберемся до этого сюжета. So, next question. What do you think about new Teenage Mutant Ninja Turtles show? Like the newest one or the 2012 one? I like all of them. I like all of... I think the designs are great. I like seeing them reinterpreted. I even enjoyed the live-action ones with the Michael Bay one. I thought they were very silly and very fun. And I'm a strong believer that things, that properties need to be reimagined regularly or they die. And I'm glad to see that the Turtles are constantly being reimagined. I think that says a lot about their staying power. As long as they're characters that you can interpret in many different ways, and that will keep them around for a good long time, I think. Evolution, basically. Yeah. Ну да, собственно, что могу добавить, что, в общем, вчера мы тоже это все обсуждали по поводу как раз популярности персонажей. Здесь как раз, наверное, вот охват черепах в том, что они, в принципе, за свою карьеру там побывали везде, от космоса до встречи с потусторонним миром, и ну, это вот настолько универсальные персонажи, которых можно интерпретировать бесконечно. Самое главное, что они, да, во-первых, это охват детской аудитории, это путь там к игрушкам, то есть развитию франшизы очень большому, а это значит, что можно всячески интерпретировать. All right. So, it's time to share the news about your new big adventure, about the Forever War stuff you're working on. So, tell us about the project. Tell everyone about the project.
What is it, actually? Years ago, around 1995, the Archie comic series was canceled right after the announcement was made for the big five-issue event. And we never got a chance to do it. And ever since then, 30 years, people have been waiting and waiting and waiting for it. And it almost happened a couple of times. It almost happened with Nickelodeon. It almost happened with IDW. And for various reasons, I guess I just didn't. Yes, it even almost happened with Mirage Studios. It almost happened with Mirage Studios too. Yep. And it always just fell through, or the company was sold, or the licenses changed hands and people didn't want to do it. So Arsenio decided, you know what? We're just going to do it. Mm-hmm. I'll let you take over. От себя добавлю, да, что Крис второй раз посещает Россию. Первый раз был в Санкт-Петербург год назад на большой фестиваль Big Fest Light. И, собственно, тогда, конечно, это была наша первая встреча. И один из главных вопросов, который как фаната меня интересовал всегда, что же случилось со «Вечной войной», насколько этот проект был завершен в какой-то своей стадии и так далее. Потому что мы задались этим вопросом еще в 2009 году после продаж прав от Mirage Studios Nickelodeon. Мы писали сценаристу серии Стиву Мёрфи, потому что серия должна была выйти в 2009, и из-за продажи прав она отменилась. И мы, как фанаты, просили, может быть, он нам может предоставить сценарий, чтобы мы могли, там, не знаю, фанатским образом его нарисовать, издать и так далее. Он поначалу обещал, затем в конечном счете отказался. И вот прошло еще 10 лет, и в конечном счете мы встретились с Крисом Алланом, обсудили, и выяснилось, что на тот момент, в 1995 году, практически из всей истории с 5 выпусков было нарисовано 2. Один был закончен практически целиком, второй был там в черновиках, в карандаше и так далее. Вот. И Крис любезно согласился показать мне все эти наработки, то есть он все время там сохранял, все это ксерокопировал все свои карандашные страницы. И когда я увидел, то есть он мне сделал такой подарок на Рождество, прислал вот эти все файлы уже в начале этого года, в январе. И просто это осознание вот, вот этого материала неопубликованного. То есть там настолько крутая завязка истории, что, в общем-то, ну, по сути, это 40% историй, которые, ну, мы понимаем всю завязку, мы понимаем, чем это должно закончиться, через что мы должны пройти. То есть я, Артем Царьков и Эндрю Модин, это наш друг из США, который тоже создал несколько очень крутых фан-проектов, включая «Одиссею», вот нынешний выходящий «Ориджин» и фанатское завершение третьего тома. Там много таких проектов, которые действительно среди фан-сообщества очень ценятся. И мы, в общем, дописали сюжет до конца, то есть сделали вот такой финальный арк с согласием, между прочим, Стива Мёрфи, это сценарист, то есть он решил не принимать участие, потому что он достаточно близко к сердцу принимает черепах, и, скорее всего, я так думаю, что когда последний раз вот с Nickelodeon договоренности пропали, я так подозреваю, что именно из-за Стива Мёрфи, то есть он отказался просто принимать участие в проекте, то есть он не хочет связываться больше как-то с черепахами, работать вот именно с черепахами. Вот. Но он пожелал нам удачи, сказал, что, в общем, он не имеет ничего против вот такого завершения проекта. И, собственно, мы с Крисом сейчас работаем над завершением. То есть сценарий написан до конца, то есть это станет большим-большим эпилогом всей вселенной «Мираж». Будет Арчи, да, простите, всей вселенной Арчи будет завершать много сюжетных дыр. Ну, не дыр, а таких вот провисших ниточек. И, по большому счету, это, если не финал серии, то как минимум большой-большой эпилог для всего-всего и такой вот завершающий этап. А вот после, я думаю, после этого сюжета многие останутся с таким чувством удовлетворения от всей серии в целом. Ну и вот есть большие планы по поводу того, что когда история будет закончена, то есть у нас сейчас большая задача стоит в том, чтобы ее завершить, нарисовать, сейчас при поддержке фанатов. Затем, может быть, какие-то вот будут переговоры на официальном уровне уже с правообладателями, чтобы эту историю публиковать официально, когда она уже будет завершена. Потому что, в принципе, в Америке сейчас это все поддерживается. То есть третий том завершается при участии там, Фрэнка Фоска и Гарри Карсона, оригинальных сценаристов. То есть серия, которая была не завершена с 99-го года, она вот завершается в этом году, ну, в следующем, да, в 20-м. И, как бы, в принципе, вот такие штуки IDW очень поддерживает, и я думаю, что все эти начинания могут к чему-то привести. То есть на русском все-таки выйдет раньше?
И на русском, и на английском, но сначала неофициально, а потом для тех, кто поддержал проект на данном этапе, потому что Крис, конечно же, он как художник должен получить гонорар за эту работу, вот, и мы должны вот, ограниченный тираж, как вознаграждение, мы напечатаем для этих людей, которые нас поддерживают, а затем уже будет вести переговоры на официальном уровне. Chris, are you excited to work on this one? Very much so. Very much so. I'm pouring more into this one than I ever did before. When I was working at home, I mean, it was very much just a job, and I would work to get my 3 pages done a day, and I worked in very fast, sometimes a little bit sketchier. Arsenio's very patient with me. I'm putting a lot more time into this one. I need to move a little bit faster, but I'm putting way more into this work than I feel like I've ever done before, and I'm very, very proud of the work that we're doing. От себя добавлю, да, что очень чувствую, что Крис втянулся в проект, то есть первые страницы, вот, которые продолжали, и там, ну, было какое-то определенное количество правок, там где-то он подзабыл дизайн персонажей, то есть вот на эти моменты нужно было снимать, сейчас все, то есть там крутейшая детализация, то есть по сравнению с тем, как рисовались, да, обычные серии, тут прям реально душа вложена и чувствуется прям, что вот за последние там, ну, первые 10 страниц было привыкание, сейчас прям Крис снова вернулся прям в строй и чувствуется прям полноценная такая работа над серией, это очень круто выглядит, безумно классно. Я думаю, что мы для интервью даже какую-нибудь страницу спойлерную сделаем и покажем уровень детализации. Прямо сейчас сделаем, сейчас проходит. A page will appear. Yes. They'll show any new page. Someone. Right. Something. So, did you see any of the Russian comics, like which are around you? Basically, yeah. I have seen before. Anything from Russian artists or stuff like that? I really enjoyed this guy. Zig is a hamster, yeah. Yeah. Space hamster. I like Space Hamster a lot. In fact, I really like him. But I'm blown away by the Russian comics. A lot of people gave me their copies when I was here in St. Petersburg, and your offices are amazing. I'm ready to move to Moscow and stay here. This is great. First to Tomsk, yeah. First to Tomsk, yeah. To finish the first award, yeah. After that, of course. Please come. So, okay, I guess that's it. Let's just say like some message for Russian fans all over Russia, who will see this. Just thank you guys. Thank you all so much for you know, your excitement and your interest in what we're doing. And I'll say it, I can't say it enough. You know, you've made us feel so welcome in your country. I don't think people believe how awesome it's been when we go back home. They think we're making it up. But thank you so much to everybody.